Звон вечерний гудит, уносясь в вышину. Я молчу, я доволен. Светозарные волны, искрясь, зажигают кресты колоколен. В тучу прячется солнечный диск, ярко блещет чуть видный остаток. Над сверкнувшим крестом дружный виск белогрудых счастливых косаток. Пусть туманно-огнистая даль, посмотри, как все чисто над нами. Пронизал голубую эмаль, огневеющий пурпур снопами. О, что значат печали мои! В чистом небе, так ясно, так ясно. Белоснежный кусок кисеи загорелся мечтой винно-красной. Там касатки кричат, уносясь. Ах, полет их свободен и волен. Светозарные волны, искрясь, озаряют кресты колоколен.